И вначале проводим, как обычно, расширенные общие сонастройки. Так, Божественное Дитя в своем пути восхода и преображения глубже входит в врата нуля Божественного Сердца. И этот нуль раскрывается, когда Дитя находит гармонию, баланс между всеми аспектами бытия, а значит, между аспектами Отца и Матери. И осознавая все более глубоко важность этих процессов, важность нахождения этих балансов, мы приветствуем, настраиваемся сакральной триадой Ара, Неодом и продолжаем глубже сонастраиваться и объединять во взаимодействии все эти сакральные элементы и инструменты духа. Мы настраиваемся сакральным ранеоскипетром, огненной державой Ять, причем крестом Вознесения развития, настраиваясь к преобразованию и сближению всех его храмов, нулевой точки в храме вне времени. Мы настраиваемся с единым крестом Христа, истинным нательным крестом, проецируя большое в малом и тем укрепляя связи альфа и омега. Мы настраиваемся со всеми сакральными мечами, покровами Божественной Матери и плащаницы Дитя Христа. Настраиваемся с троичным троном, сияниями Аранео Нимба, Дитя Христа, настраиваемся с короной, венцом. Мы продолжаем преобразовывать структуры плотной материи, настраиваясь с молотами духа и другими инструментами, как и сакральными артефактами и другими ключами, активируя их для более глубоких преобразований тверди. Мы также продолжаем настраиваться, утверждать все новые параметры, настраиваясь ключами арапия, арфии, в сиянии философского камня, духа. Мы настраиваемся, утверждаем новые паттерны сакральной ранеогеометрии, которые основываются из заложенных в арку Метатрона. Настраиваемся с ротанграммом и настраиваемся с новыми течениями и часами времени, и с новым зеркальным лабиринтом духа, смыкая рая зеркала глубже. Мы настраиваемся в том и со всеми новыми ячейками опыта, матрицами, новыми программами судеб, единой карта судьба. И глубже вливаемся в них, укрепляя тем сшивки миров. Мы настраиваемся в том и настраиваемся с единым алмазным колоссом, единым Христом, укрепляя смыкание альфа и омега, и настраивая, укрепляя единство и взаимодействие всех кристаллов духа, всех металлов духа, что есть отражение качеств любви единого Творца. Мы настраиваемся и с единой опорой проявления, ара-цитаделей духа, ара-кристаллическим основам. Мы настраиваемся с сетями космических храмов, сетями артурианского коридора. Настраиваемся с единым солнечным телом, укрепляя связь всех уровней солнц, всех логосов в единой системе и в едином фрактале Аранео бытия. Мы также настраиваемся с крыльями Гелиара, крыльями огненных птиц, крыльями быча, и укрепляя связь между квантовыми, цветовыми, волновыми слоями и слоями материи, продолжаем совести в них, отражать в них все обновления. Мы приветствуем все построения Святого Раннего Духа, приветствуя архангелов, архей, сонастраиваясь с их пламенами, новыми частотами, аспектами Раннего Духа. Продолжаем также настраиваясь со всеми инструментами духа, с новыми звучаниями, настраиваясь в храм музыки небесных сфер, звонницей, гонгом, колоколами и всеми другими инструментами духа, расширяя сияние и вибрации Ранео, светозвука до глубин. Мы настраиваемся и с движениями, вращениями полей Меркаба, Меркивик, Меркива, Меркара, Меркаара, продолжая проявлять и утверждать глубже
структуры и формы новых миров, а также раскрывать программы их восприятия и настраивать фокусы сознания для их восприятия. Мы настраиваемся и с хранителями единого древа жизни, настраиваемся с его кристаллическим сердцем, приветствуем и великого Арака, радужного змея, единую кундалини, всех арайских птиц, хранителей мудрости и все божественные и космические рода, что отражены в этом едином древе. Мы настраиваемся с великими богами, творцами, основателями, титанами духа, хранителями основ, богами Аранео Олимпа, все обновленные, расширенные Аранео Хрисмета. Приветствуем богиню вечности, Тао богов, богиню времени. Приветствуем хранителей пространств, матриц, хранителей судеб и хранителей врат Междумирья. Как и приветствуем все образы божественных Отца и Матери. Мы настраиваемся и с едиными сетями Арнео Святых, Богородиц, Учителей Духа. Приветствуем всех космических высших аспектов, кураторов, все монады. Настраиваемся с единым космическим братством любви. Укрепляем единое построение душ в сетях Арнео Поруки, в едином Арнео Монолите Духа. Мы настраиваемся и на все структуры смыкания миров, настраиваемся со всеми магистралями духа, переправами, мостами. Настраиваемся также и с единым РНО-монитаром, что поддерживает иные поля материи, их преобразование ведет. Настраиваемся с единым саркофагом, что поддерживает преобразование тела. Настраиваемся с единым маргинальным телом, маргинальным тором, через которые также проявляется, разворачивается далее единое восходное движение дитя. И глубже укрепляя связи, укрепляя состояние осознанности в любви сакрального дитя, мы все более глубоко входим в великие зоны Междумирья, гася все прежние программы движения духа, и погружаемся в эти великие врата, великое ноль божественного сердца для полноты перерождения в бытии. И все более глубоко утверждаясь в сознании единства в любви, мы видим во всем великого Творца, в этом у всех и все, великого Бога, любовь. Благодарим. Разворот процесса смены циклов сна и РНЛ проявляется в прохождении сознания Божественного Дитя через врата восхода в зоне перекрытия между мирья. Единый переход, выворот проявляется через сакральный нуль, точку, где смыкаются полюса мира, плюс и минус, свет и тьма, отец и мать, рождение и смерть, бытие, небытие и так далее. И энергии материи росна полярной, они существуют между полюсами. А в великом нуле, где полюса смыкаются, все токи также обнуляются, освобождая чистое сознание дитя из всех полей оболочек прежних одежд духа. Осознавая эти процессы, мы глубже настраиваемся со всеми хранителями дитя, управителями процессов божественных телесных родов, продолжаем укреплять взаимосвязь полюсов мира в нуле божественного сердца. И тем еще более глубоко усиливаем сияние врат Христа. Мы совершаем то, укрепляясь еще более глубоко в состоянии сознания единства любви и отражая сияние солнца сердца и солнца разума в солнце тела, раскрывая в нем сакральные врата для телесного восхода. И чем глубже обновляются все ротоки, что поддерживают как и ментальные поля, так и структуры самого тела и тверди, тем глубже сознание дитя погружается в состояние внутренней тишины и безмятежности, где царит глубинный покой, и все энергии, все движения энергии ментальных и плотных структур тела прекращаются. Когда нет движения энергии, гаснут токи, останавливаются программы, что поддерживались ими. Значит, душа может вновь почувствовать свою истинную суть, соприкоснуться со своей божественной духовной природе после долгого сна, и в остановке всех программ может освободиться от прежних ролей, полей и структур и
полностью переключиться на новые ара-неополя. И, пробуждаясь духовно и разжигая пламя сердца, дитя все более глубоко и всеобъемлюще входит в эту нулевую точку, где отпускает все прежние программы и входит в великую тишину и безмолвие божественного сердца. И в этом проявляется дар соприкосновения с истиной, которая сияет все более глубоко в мире божественного сердца. И, наполняясь любовью и устремлением к пробуждению истинной любви, мы заведем далее этот процесс, раскрывая его в дар всем и всему. И тема сегодняшней медитации обозначена как «Погружаясь в божественную тишину». И, продолжая нашу охоту, мы принимаем послание хранителя врат Ара Восхода. Приветствие сакральным ара-детям в потоке восхождения. Божественная ночь отпускает свою хватку, выпуская свет ара. В его сияниях обновленных все ярче ара берегов очертания и пристань для кораблей душ, что прошли через все шторма. Движение разворачивается плотно полотном ара пути под стопами, и в свете ара истины его творишь ты сам, божественное дитя. Неважно, куда идешь, лишь важно идти, внимая сердцем пламени. В триаде ара неудом являешь уникальный узор события. Божественная тишина окутывает телесный ум все более, останавливая суету привычных мыслей и вознося под небеса. Когда осознал суть бытия и вечную суть души бессмертной, понял, что не о чем поистине тревожиться и некуда бежать. То обретешь, когда сомкнешь все полюса, выверив балансы, ощутишь единство до тел между небом и землей, тьмой и светом. Значит, цель своего святого путешествия твоего и положение в ныне совместятся в сакральной миге через врата священного ноль. Ты входишь в пространство великой тишины все более, дитя, там, где царит покой, замирают все токи движения мира. Этап, что называл ты как 3 дня тьмы, все ближе для тебя, но и он проживает со всеми по-разному, ибо разнятся зеркала. Прими настройки на прохождение сквозь врата восхода, и погружение в ту тишину будет благостью объятий арома, чтобы ни было впереди, чтобы не пришлось прожить во плоти. Узри во всем благословение любви, этап пути к порогу дома. Благодарим хранителей врат восхода за послание и глубже настраиваемся с этими вратами, расширяя сияние нуль божественного сердца и все более наполняясь великой любовью, и мы погружаем все моментальные токи состояния покоя, благости, тишины и покоя, в которых легко и, э, и радостно пройти через врата единого перерождения. И те врата, мы знаем, скрываются лишь в достижении сакральных балансов между всеми токами, ибо нуль раскрывается и разворачивается лишь в обретении баланса равновесия между полюсами. И глубже настраиваясь с ними, утверждая их в новой глубине, мы настраиваемся хранителями божественных балансов и принимаем от них послания. Осознавая изначальный свет, что был и есть всегда внутри, восходишь в духе, где дух твое стремление любить, дарить и познавать свой многогранный свет. Есть множество из искажений на земле, что вознесение – это телесная заслуга. Но истинная любви тут такова, что все, что иллюзорное, иллюзией и остается здесь.
Восход огня, объятие воды, преодоление медных труб, процесс преображения. И он един в творящем звуке и завязан в плотности на ритмы обновления в снах. Тебе известны альфа, бета, гамма, дельта такты. Они как маркеры восхождения. Отражают приближение твое к нулю, а не вибрацию тел или телесного ума. Раскрытие огня, его подъем для закипания воды, многослойное движение света, где каждый шаг сродни преодолению и себя от шелухи большой игры. Транс для дитя дано, чтобы познавать причины, следствия, и их познав, понять закон существования всего, чтобы ответственно творить. Миг научения того растянут на эпохи лет, на линиях времен, лишь в вехах детства. В отрочестве все одновременно идет, и каждый сам плетет свою петлю для грез. Чтобы понял ум, и здесь напомним сон земной и временные вихри соответствий, где ты сам приближаешь объекты вектором внимания, зная, как работает закон. Объятие воды есть преображение света, где восходит наблюдатель за потоком, где сон степенно, но четко, словно бы рассеивается, разделенное соединяя вновь. Преодоление медных труб, обретение сил, здесь многие не справились по духу, и, подменяя настоящее из чуд на тленность магии, рассеяли воду и святой огонь. Живое мастерство любви доступно каждому, кто домом нареченный человеком. Лучи давно горят в полях напоминанием. Все есть в тебе, ты только загляни. Но этапом через сито перемен спускается Грааль, упрочивая вечное. Великий звук творения и сотворения все глубже в твердь спускается, изменяя сны. Благодарим за послание, благодарим за все коды, фокусировки, напоминания важные в едином линейного хода восхождения. И понимаем, то все божественное сердце, укрепляя все сакральные алмазы и продолжая принимать и проявлять изнутри себя обновленный Грааль. И продолжая далее нашу работу, принимаем послание великого божественного архитектора. Велик и бесконечен мир живого Бога, что повсюду торжествует. Одну единственную мысль, рассеивая светом через мириады снов. Смотри, божественное чадо, на фантасмагорию любви, где жизнь танцует. Свой драгоценный танец в сущности своей ведя оттуда, где один покой. Так идет творение из недр небытия в святое бытие внимания. Кружась, как будто опыляются умы телес идеями, чтоб форму обрести. И красота, что зримо плотным глазом, поворачивается веером фракталов. Из каждой точки строя новый веер грез, по мигам задавая кант границ. Сознание человека, уплотненное догматами иллюзий, видит только грани. Грани из начала и конца, где вектора устраивают ниточный узор для снов. Грань малого большого в вечном нахождении самого из самого самого. Или, или иные грани, что всегда отрезочным потоком смотрят в свет весов. А жизнь есть буйство красок целостного плана на пульсации творения. Пока есть пульс, есть видимое бытие, как рассеян он, нет даже полотна. Малейшее из малого и великое великом всегда находится в движении. Смещая каждый миг я фокусировку, отражая точку сборки на саму себя. Сакральный веер проявления иллюзий сонных зрится только сердцем. Покой являет ток движения. Движение теряет дух идеи, есен покой опять. На колесе метаморфоз и мерцание его спиц ход закона непрерывен. Творение идет на знании веерного принципа и строичной базы бытия.
Новейшая звезда творения, имея пентасвязи, также есть троична сутью, что зарождалось, расцветая на программе Ра, но плод явит уже при Ара. Гляди на это чудо перемен, божественные чада, и любовь в тебе пребудет, скрывая в осознании уже сотворение в материи, на колесе ее движения. Благодарим великого божественного архитектора за послание, все настройки и фокусировки, и мы глубже вливаемся в работы по проявлению новых матриц материи, трио, цена всех пространств, осознавая себя частью их и частью самого процесса сотворения, ибо все сущее поворачивается из нуля троичного тора дыханий Матери, Отца и Дитя в пространство божественных снов. Продолжая далее наши работы, мы приветствуем и настраиваемся глубже сетями святых и принимаем послание Нектария Уптинского. Приветствуй, дитя, с нескрытым восхищением взирая. От сердца к сердцу разговор ведя, переносимся выше. Над пламенеющей землей узри построение архангелов, что истинно управляют всеми процессами в каждом миге. Окрепли связи душ и духа, я, в том твоя заслуга, ангел. А значит, и возможность принести всем дар умножилась. Осталось расплести последние косицы опыта дуального, чтобы засияла пуще твоя божественная суть, сакральная. Привыкли путать вечный тлен, перемежая суетой ума, винить другую сторону в событиях, ограничениях рая. Но право же нет ничего, помимо вечного и святого тебя, что сам творит любовью Бога и мыслью материальную. Потому, в какое золото ни глянь, видишь всюду Бога. Один, единый, святой дитя вечно перед Его престолом. Тогда, отринув все сомнения, обвинения, ты просияешь и обретешь великое прощение, все пути благословляя. И когда падший воспоет хвалу и встанет в ряд с святыми, и тогда незрячий увидит истину средь тьмы прозревая, и пропадет нужда показывает душам через боль, кто они, ибо тот, кто познал Бога, становится наследником рая. В глубинах сердца отыщи тот звук, что изначален в мире. Творящий чистый, он запустит божественный исход душ. Спасая каждую от всего наносного и нелепого, он очистит, чтобы передать в объятия родителей божественное чудо. Мы благодарим за послание и благодарим всех святых в их единстве, взаимодействии, всех Богородиц и настраиваемся глубже с их мудростью, любовью и стремимся раз к себе, глубже сияние света истины и донести их объятия всем душам, всем, кому необходима духовная помощь и поддержка. Мы продолжаем раскрывать силу творящего света звука, находя его начало в глубинах божественного сердца, и также, проходя через тишину и пустоту пробы божественной ароматии, мы орудуем светозвуком, продолжаем творить и проявлять новые матрицы, новые пространства пара снов. И продолжая далее нашу работу, принимаем послание дома управительницы дома Неоара Беладонны. Мои объятия прими, дитя родною, с тобою Беладонна говорит. Сегодня строим парадигму трио бытия, и я, помощница твоя, дома управительница, я повелительница чашек и кастрюль, я окон, украшательница, до чистоты, частоты, преобразования
образовательница, с тобой лица станем мы. Для обретения проекции дома на земле, сакральной земле, святые в простоте дела устроим, даруем троек предназначение. Сотворение сведем с Божественным Отцом, Творцом Великим, являя лики и дела, блаженством полне тела больные, врачуй раны, изъяны правим, золотое семя каждому доставим, кто пожелает, да в соответствии свои структуры приведет. Божественный парламент избираем, и каждый в него войдет, уничастится, которая желает жить, трудиться на благо мира и любви, милое дитя. Прими как данность, странным не считая. Все то, о чем с тобой здесь, сейчас мы говорим, прекрасно сердце уже знает, и все хранители твои благословил вас на деяние Ара-Отец, дал праведный венец сотворца до тверди, согласно пламени желаний и веры силы духа, что растет в делах, да благодарность заменила страх. Любимое дитя, позволь себе быть ара-я, все остальное инструменты. Сознание Христа расставит секции и всю триаду дух, душа и тело преобразит. Последуй смело, принимая композиты и новые наставления, питая благодатью части все триады, полное знание ее из истока. Настройся на поток сознания Христа, его святая чистота влечет и увлекает в просторы неоара, их созерцая. Ты вмиг входишь сотворять с Отцом великий ара трудом то скорее это вдох, наять, сиять, стоять, влиять и аромастера являть. Когда есть опыт сердца слышать, да и слушать, да и слышать, распознавать желание и устремление его ко всему всем неравнодушным и чувствовать закон гармонии божественной во всем, что есть, то честь и славу значит воздвигать на пьедестал и проявлять любви, ара кристалл. И мы благодарим домоуправительницу божественного Аренного дома за послание, раскрывая также суть за ее образом. Осознаем, что также все поля, все структуры миры должны быть реализованы и подчиняться божественному порядку, глубже утверждаем и в мире своими служениями, смыкая глубже не. И на этом можем завершать сегодняшнюю голосовую часть работы, продолжая неустанно трудиться сердцами. И мы благодарим всех за все дары, все души, всех хранителей канала, все расширяет потоки всех, кто их дарует. Благодарим Нику, благодарим всех хранителей божественных сакрального дитя, благодарим великих богов, силы Святого Родного Духа, все космические высшие аспекты, все более глубоко переплетаясь в любви, дарениях любви. Аллилуйя, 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 великой любви. И до новых встреч, родные.